Очень много пациентов к нам приходят с жалобами, что их дети часто болеют и очень длительно кашляют. Я Садыкова Аруфат Мухиддиновна, врач-педиатр. Часто болеющие дети – это те дети, которые болеют часто, как минимум один раз в месяц, или болеют длительно и не выздоравливают. При этом у ребенка не проходит кашель, насморк, он становится вялым, пассивным и много потеет. По многочисленным просьбам наших пациентов только один день объявляем бесплатную консультацию 11 мая молодым мамочкам и их малышам. Для записи пишите в личные сообщения.